буду видео с этого слова. собака пожрала мой иди. Вот. Скажите вы, господи, почему я не видео с вот или хуй с ху? Ху с ху? Ху и с ху. Так. Продолжим. Давайте увидим, как он его пожрал. Во-первых, во-первых, вот. Оказывается, бумажка требует из двух частей. Вот, она вся Пожалуйста, и свиня. Это реально. лучшее это когда... как у Пора на себя. Хорошо, как все посещали.

просто так очень не видите, у меня вот эти жизни, поскольку мы пили эти штуки, я их вот так все сделала чтобы их не было все они забирают. Вот, да. У меня не надо из прически, я с ней буду делать прическу, потому что не ненавижу это. вот клетчик от, мой, иди, от моего иди. Программа с моей бумажки. Большой огромный. Очень хорошее качество, когда я прямо на вас. Вот, я вообще хотела обсудить. И да, мне кто-то нравится. Просто хорошо Как видите, вот видите этот тем, здесь вот просвет, просвет. Здесь. А то это уже темно. А почему? Потому что вот другая половинка тут. Потом тоже так же. Вот, потому что вот кажется, что это отличается, когда я на мочечку послюняв, конечно, но все же. Вот, я еле оторвала я пока забирала. У него, кстати, очень крепко вот это вот, сделал так вот дело. Смотрите. это взорвало. Да, теперь у вас после таких усилий оторвался маленький конец от R. Сейчас попала мой иди, то есть другая башка у меня нет. Видео я не могу начинать. Вот. Честно, так тишину. я что-то пилю. Да, пилю. То, что попилю, не знаю, почему у меня такие ощущения. В общем, мы иди. Пух и трав. Пусть стол будет пухом. Хотя, может быть, и не только стол. Ой. Я такая дебильная. Извините, но не за правильную кровать, там, что-то не показываю. А, хочу сказать, как я разочаровалась в Ротане. Вообще, я никогда не, не была разочарована в Ротане. Я обожаю и всегда его как бы в принципе ела Вот, а сейчас что-то у меня вообще подкачало. Сейчас, сейчас, что-то нормальный цвет. Вы бы хорошо это видели. Я купила Ротан, который я еще не покупала. У меня еще осталось немножко водички. Вот, но уже это не моча. Вкусный бульон, который уже почти осу. Вот, даже у меня какой-то вода. Вот. В общем, вот такая вот розовая бутылочка Вот, я е хотел чисто пожрать, потому что я не хочу мыть посуду, поэтому я именно ее купила. Она стоит почти 20 рублей, там 18 копеек. Ну, почти 20 рублей. Вот, розовый Не знаю, я его что-то разлюбила, потому что, во-первых, я была просто в шоке, я чуть его не добанула. То, вот, когда я, ну, я его открыла блин, сухой еще, все понятно да проливали там уже на что-то там ну, сыпан то есть какие-то приправы вот я как бы взяла эти приправы я немножко их посыпала но страшно, ничего страшного ничего с ним не случилось это очень хорошо потому что обычно просто что обычно мне все, м -м, все, если что-то вытряхнуть у меня все вытряхнется но с этим у нас вражды с Ролденом. нет. ну хотя если честно я бы все-таки не купила этот ролл узнал что когда залез, залез его водой их даже видно сколько там макарон то там видно их сколько а знаете сколько их там? вот так там их было вот так они были просто так прям вот прям вот по всей этой прям сильно затолкали вот вот до сюда где-то это вообще это было мало, а тут просто было. Когда залез водой уже так нормально становится. То есть, во-первых, вода уже вот столько занимает. То есть, если я тут уже половину выпила, вот сейчас вот столько воды, но в смысле нет, но ну, это реально, как бы, я не знаю, я вообще была поражена, я вообще никогда так не разочаровывала с ровными. Можете посмотреть, да, То есть, Ну, я не знаю, видно вам или нет, но мне хотя бы не есть. Вот. в общем, как бы, мне не нравится и не качество сделанного продукта. Так, это Роллтон, то есть его можно взять получше. Как я не знаю. Вот. Ой, все, это я делал, что-то не себя. Так неплохой такой. Лабах ужасный, можно не ухать. Вот, я так нормально. Так вкусно даже. Вот, так и неплохие. Такой неплохой, неплохой Роллтон. Вот, но мне очень поразило то, что он такой маленький. Ну, точнее, не маленький. Точнее, объем. Шарик очень маленький. Я думала, что он будет. Что он будет? Я думала, что он будет вот так. Хотя бы. Ну, хотя бы. Да, даже если бы он был, бы хотя бы просто вот так, да? То есть это было бы уже хорошо и уже, ну, как бы для меня это уже нормально мне вот это не понравилось, вот у меня это быстро, я вообще очень, я могу очень быстро разговаривать, то что даже камера может не уловить, как я быстро разговариваю, вот, и много вещей, иногда бывает не о чем поговорить, когда я быстро говорю, но ну, все-таки, когда ну, я быстро разговариваю, все-таки, когда получается говорить, вообще, я похожа на тебя на да, когда я говорю так быстро, ну, и да, вот, мне как бы это не разрешает, я то, чего очень-очень-очень быстро могу говорить, кстати, вот, когда приближается, там, и плохо начинает, такой, плохой кусок, вот, что такое. Ну, знаю, не, да, не знаю, не очень мне не нравится, конечно, я думаю, то, что лучше бы, когда он не приближился, сейчас попробуем, получится или нет. Получилось уже качество лучше, извините, за мной такой... Ну, в общем, такое. такой. А, вот. Я понятно объяснила, очень быстро такое. Да. Вот, не знаю, мне это видео нравится, то, что я выгляжу хорошо, то есть я вижу, да, зеркало. Сейчас, да, вот это убраться конечно. Может, а не на... Что у меня есть? У меня есть приставка. Вообще-то, чтобы вот в камере, она очень большая, вот эта приставка. Вот, она закрывает вот, всю камеру, это тоже не То есть вот так вот вы меня вот так вот вы меня не видите, вот вообще не видите. Что А, Все я покупала это в магазине для камер, для всего такого, ну, чтобы, то есть, например, делает вот так, вот он, смотрите, как-то, как там, как-то мне так объясняли, вот. Затемняемся. Так, вот он собирает эту присоску, включает, а, ну, нажимает на стоп-кедр. Стоп-кедр. Вот. Случается что-то еще. Потом делать вот так. И просто продолжать снимать. Я думаю, для этого я не знаю, зачем это нужно, потому что я купила это всего лишь за почти 50 рублей, это очень мало. А мне чешличка понравится, не знаю, зачем они мне. Я начинаю на них на веревку. Вот я, уже я начала, уже все расплеклось, конечно. Слушай, как мы давно с вами говорили, вот так чисто по душам. Да, ну ладно, все, наверное, хотим болтать. Применю эту штуку. Она не крепится, если она упадет, она, она, упадет. Это я знаю. Я испугалась, что я не думала, что она упадет. Здесь в порядке боже, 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 боже. Не знаю, на что мне делать следующий обзор. Я просто люблю с вами болтать. Да. Я еще очень люблю болтать, вы знаете. Вы заметили, мне кажется, уже заметили. конечно, конечно, но я же очень люблю болтать, да, но ну, это же видно. Это было любимое. Это выражение лица мне не нравится. Это тушка. Никому не нравится. Да, а еще у меня нет объема волос. Черт. Еще у меня нет объема волос какой-то волнует, я не знаю. Я такая белая куза. А теперь волнует. Ну ладно, пока, ребят, надеюсь, вам понравилось это видео. Это с вами была я, Рик Гош. если вам понравилось это видео, конечно же, поставьте палец вверх и подпишитесь на мой канал вверху. А Питера, Рядом с подпиской. Там что? Варь, как мне лучше и не лучше, не, не, не думаю. Иди в описании. Мне сказали. не сказали. Это делать? Пока. Вы не подпишитесь. Или не попадайте поддержку Или не посмотрите там у меня что-нибудь. Ну что ж что. Окей, описание. А магит. Магет. иди мне с вами. Я могу принести, но ну, потом в следующем Пока, да, видео сейчас он будет через 5 минут.